Добрый день, уважаемые эксперты, участники конференции «Науки юношей Китая». Меня зовут Сидор Фарукхан, ученик 10 класса МБУ «Каптинская СОЖ». Тема моего доклада – воздействие лесных пожаров на экосистему местности Малтанинского наследия Горно-Улусов в 2021 году. Мы все знаем, что на территории республики ежегодно лесными пожарами уничтожаются огромные площади лесных массивов, аласы, пастбища и сенокосные угодья. При этом наносится большой урон экономике, уничтожается деловая древесина, происходит нарушение лесных экосистем и самое главное, мы теряем природное богатство, которое должны передать будущему поколению. Актуальность. Лесные пожары являются самым губительным антропогенным фактором на экосистему в любой точке планеты. Летом 2021 года в окрестностях нашего села Малтана сгорел лес, прилегающие к ним аласы, пастбища, сенокосные угодья с общей площадью 14 472 гектара. Причиной пожара послужила грозовая активность и засуха. Исследование данной проблемы приведет к поэтапному и грамотному восстановлению наших лесов. Проблемы исследования. После продолжительных лесных пожаров со стороны экологов, ученых, научных центров, ведомств не были проведены работы по главному восстановлению лесов, аласов, пастбищ и сенокосных угодий. Мы, школьники, решили изучить данную проблему как одну из важнейших будущего нашего села. Гипотеза. Наукой доказано, что сукцессионный период лесов после пожара растягивается примерно до 10 лет и более. Грамотное исследование воздействия лесных пожаров на экосистему приведет к более скоротечному восстановлению лесов. Предмет исследования. Лесные пожары. Объект исследования. Экосистема Малтанинского наследия. Цель. Изучить воздействие лесных пожаров на экосистему окрестностей Малтанинского наследия в Горно-Улусе в 2021 году. Методы исследования. Изучение источников информации. Наблюдение, беседа, практическая работа. Анализ. Описание исследования. В ходе работы экспедиции лесные пожары в наше время стали не только более частыми, но и более сильными, чем в прежние времена. В периоды засух, когда и число, и сила пожаров возрастают многократно, они могут буквально опустошать леса, уничтожая за считанные часы и дни труды целых поколений. Для качественного обзора территории мы использовали фотоаппарат, видеокамеру и квадрокоптер. Оказывается, когда два пожара соединяются, то из них образуется один общий пожар. А в том случае, если пожар перебросит огонь, например, как на нашей территории, через речку, и там возникает очаг горения, то его рассматривают как новый, самостоятельный пожар. По характеру распространения горения лесные пожары делятся на 4 группы: низовые, верховые, почвенные и петлистые. Из этих подвидов нужно отметить, что на нашей территории бушевали два типа лесных пожаров. Это низовые и верховые. В нашем случае в разреженных древостоях низовой пожар появился слабее, а верховой наоборот сильнее. Из истории возникновения лесных пожаров в селе Каптин в Горном Улусе 27 июня 2021 году в 7 часов был обнаружен лесной пожар на площади 2 гектара в лесной части урочища река Мекеля. Расстояние от ближайшего населенного пункта 10 километров. Причина возникновения пожара – гроза. Площадь пожара составляет 3397 гектаров. Нелесная 1783 гектара. Общая площадь 5182 гектаров. 2 июля 2021 года в 2 часа обнаружен лесной пожар на площади 2 гектара, лесная в урочище Берда. Расстояние от ближайшего населенного пункта 34 километра. В ходе работы исследования воздействия лесных массивов, аласов, пастбищ и сенокосных угодьев после продолжительного и ущербного пожара мы пришли к следующему выводу. Лес после пожара стал мертвым. Оказывается, во время разгорания происходит частичное или полное уничтожение растительности. Появились участки, поврежденные огнем, горельники. В зависимости от степени повреждения деревьев мы различили горельники с элементами жизнеспособного древостоя, старые горельники, свежие горельники с уничтоженным древостоем.
Лесные пожары, возникшие по различным причинам, приводят не только к невосполнимым утратам и уничтожению флоры и фауны, но и к многочисленным экономическим потерям. При верховых пожарах у деревьев частично или полностью обгорают кроны, но сами деревья, как мы знаем, остаются целыми. В разряженных древостоях низовой пожар появляется сильнее, а верховой, наоборот, слабее. Под воздействием ветра скорость распространения огня наблюдается и при движении его вверх по склону. На этом у меня все. Спасибо за внимание.